Всем привет! Сегодня у меня на обзоре народная 60% механическая клавиатура, которая интересна тем, что покупая ее, вы платите сравнительно немного за тот набор спеков, которые получаете. В общем, встречайте, GIG GK61. За предоставленный на обзор борт выражаю благодарность магазину Banggood. В описании есть ссылка на клавиатуру в их магазине, а также промокод, который будет действовать до середины января. Применяя промокод, вы получаете скидку в $7. А чтобы не приобретать товар вслепую, я сейчас расскажу про него все как есть. И начнем знакомство, как всегда, с упаковки. Коробка самая обычная, серый картон и все. Внутри клавиатура, инструкция, пластиковые пулерки капов, съемщик свечей и USB Type-C кабель. GK61 это 60% борт классического типа, где свечи и плейт немного утоплены в пластиковый корпус. Пластик корпуса приятный тактильно и в целом литье хорошего качества. Снизу клавиатура может нас порадовать 4 резиновыми ножками и наклейкой с названием модели. Регулировка наклона не предусмотрена. Тот наклон, что есть, это нечто среднее между плоско лежащей клавиатурой и той, что стоит на выдвинутых ножках. В общем, угол наклона мне показался нормальным. Ножки относительно мягкие, неплохо цепляются за поверхность стола. Ну и также они неплохо так гасят вибрации от печати. На торце сзади находится USB Type-C разъем для подключения клавиатуры к КВМ. Сборка хорошая, да и сложно было ожидать иного, так как по сути, если не считать свечи, вся клава это 3 детали: корпус, плейт и плата. Все собрано достойно, а учитывая маленький размер, то проблем с прогибом корпуса в центре при печати или нажиме, естественно, нет. Раскладка у GK61 стандартная для 60% борда. Ну а те, кто не понял, в чем суть, поясняю. У GK61 нет блока нумпада, нет верхнего ряда кикапов и отсутствует блок стрелок. Удобно это или нет, ну каждый может сам для себя решить. Но это точно компактно, и тут с этим сложно спорить. Кикапы у GK61 сделаны из ABS пластика с применением технологии двойного литья. Кириллицы на капах нет, а те символы, что есть, расположены прямо над диодом свеча, из-за чего подсветка символов получается равномерной. Тактильно капы, правда, не самые приятные, они прямо из коробки как-то сильно блестят и выглядят немного дешево. Из-за компактного размера клавиатуры часть функций перенесена на FN-слой, и все обозначения топ-функций нанесены на кикапы принтом. С одной стороны, хорошо, что обозначения есть, но с другой стороны, если основные символы снашиваться будут очень медленно, то те капы, где сверху нанесены топ-возможности, будут терять товарный вид значительно быстрее. На мой взгляд, гораздо логичнее было бы наносить все обозначения топ-возможностей на боковую стенку капа. Так символы бы не были подвержены износу, и при этом оставались бы прекрасно видны. У GK61 полноценная RGB подсветка. Приливание плавное, а символы подсвечены хорошо. Но как по мне, диодам немного не хватает яркости и насыщенности цветов. Подсветка какая-то плоская, и по всей видимости на GK61 применены далеко не самые дорогие диоды. Для обзора я себе выбрал борт на желтых оптических гатеронах. Почему? Ну мне эти свечи очень понравились на Red Square Keyrocks. К самим свечам я вопросов практически не имею. Желтый гад это что-то среднее между черным и красным свечом. То есть в начале хода свич более упругий, а потом проваливается. Но по ходу никаких тактильных бампов или щелчков нет. То есть по сути просто красный свич с другой характеристикой пружины. Такое поведение свеча лично для меня означает одно: меньше ложных нажатий, так как вес пальца не продавливает свич. GK61 поддерживает технологию Hot Swap, что дает возможность без применения паяльника заменить свечи на другие. Сокет совместим с оптомеханикой от гатеронов и от кейлов. Так что выбор есть, но вариантов классических механических свечей все же больше. Стабилизаторы это Plate Mount Cherry типа. Они смазаны и работают прекрасно. Никаких залипаний, плавных нажатий даже по краям. И что самое главное, ведут себя они тихо. Минус, наверное, только один. У длинных клавиш многовато свободного хода в горизонтальной плоскости. Но что я все это словами говорю да говорю. Давайте попечатаем. Печать получается какая-то очень дешевая по ощущениям, но уж больно звонкий получается нажатие обычных клавиш. И скорее всего такой эффект вызван тем, что низ корпуса является усилителем звука. Он сплошной и звуковые волны отражаются от стенок и накладываются друг на друга, и тем самым усиливаются. Поэтому, наверное, если берете себе GK61, первым делом надо докупить к ней шумки и приложить ей низ корпуса.
Немного напрягает и количество люфта свечей. Палец попадает даже на центр капа, как бы плавает на нем при нажатии. На некоторых свечах это заметно сильнее, чем на других. И чем конкретно этот эффект вызван, понять сложно. То ли стем сильно шатается внутри корпуса свеча, то ли вся верхняя часть свеча ходит относительно нижней, то ли весь свич в сокете как-то неплотно сидит. В общем, что-то из этого дает такой неприятный эффект. Негатива добавляет и резонанс плейта. Он есть, и он, к сожалению, хорошо заметен. В общем и целом, от печати, повторюсь, смешанные ощущения. С одной стороны, хороший стабилизатор и приятная характеристика пружин свечей. С другой стороны, клавиатура очень громкая, а капы очень сильно шатаются в горизонтальной плоскости. Подключается к ПК GK61 через USB Type-C кабель. Тот, что идет в комплекте, приятный. Он в оплетке достаточно длинный и мягкий. Но использовать можно любой другой, так как гнездо для подключения не утоплено в корпус клавиатуры. Настраивать клавиатуру можно через FN-слой. Все комбо описаны в краткой инструкции, которая идет в комплекте поставки. Также есть и софт для настройки клавиатуры. Выглядит он неплохо, и возможности его достаточно богатые. Есть и записи макросов и работы с разными слоями. Только вот к софту надо некоторое время привыкать. Все-таки не все вещи сходу понятны. Ну и так получилось, что вот настало время подводить итоги. Причина, по которой GK61 стоит брать, наверное, одна. Это низкая цена. Ведь клавиатура особо ничем другим, на мой взгляд, зацепить не может. Печать, скажем так, компромиссная. Несмотря на хорошую работу ставов, мне совершенно не понравилось то, насколько громко GK61 в итоге. Явно корпусу не хватает шумки. Остальные моменты. Капы пусть и даблшот, но они из ABS пластика. И прямо из коробки они уже блестят, что выглядит как-то не очень серьезно. Конечно, стоит отметить возможность горячей замены свечей. Это хорошая тема, которая позволяет дополнительно кастомизировать борт без применения паяльника. В общем, как ни крути, смешанное ощущение от борда. Но, наверное, было бы глупо ожидать уровень печати Леопольда или Вармила от клавиатуры, которая в несколько раз дешевле. Тем не менее, многие рекомендовали эту клавиатуру у меня в комментариях под разными видео. Но почему они ее рекомендовали, если честно, мне сейчас сложно понять. Но если вы все же решились брать этот борт, то делайте это в магазине Banggood с применением моего промокода. И, наверное, пришло время заканчивать обзор. Если видео вам понравилось, то поддержите меня лайком и подпиской. И про колокольчик не забывайте, чтобы не пропускать мои новые выпуски. Заходите в гости в Instagram, ссылка на профиль в описании. В общем, сегодня, как и всегда, у микрофона был я, Тушел. Всем пока и до скорых встреч на канале про девайсы.